Зябко очень. Дрожь бежит змеей по телу. У костра сижу я, как всегда, один. А внутри давно все в пепел отгорело. Стерся в порошок сверкающий рубин. Только плавно тишь спускается с деревьев, чтобы вдруг не потревожить дикий сплин. Связи не найдя никак у разных звеньев. Сердце крепко на замке. Так, без причин. Шел по омуту протоптанной дорогой. Хмурым взглядом не окидывал кругом. Не увидев старта этого подлога, смерть и драка повстречались за углом. Быстро я бежал от этого замеса. Как всегда, меня учитель наставлял. Знаешь, нету никакого интереса мне понять, кто выжил в битве той, кто пал. Ветер. От порыва лес гудит тревожно. У огня сижу с понурой головой. Пусть судьба опять простит неосторожно. Этот жесткий бой последний. Только мой. Вероятно, исчезать в борьбе той вечной. Может, бой продлится целый долгий век. Не заметишь, ты уже в игре беспечен. Если нынче не решишься на побег. Пламя в темноте ночи опять напомнит, как нас жутко тянет топ чужих трясин, как порой к сырой земле она преклонит. Выбраться с нее живым всегда почин. Сбился ли с пути того, или остановка, чтоб попить воды, рукой промыть глаза. Дальше вовсе без сомнений, хоть и роб. Выше серых туч иду под небеса. Быть в раю или сжечься красным краем ада, третьего со мной, увы, никто не знал. Путь прямой в тупик, а может быть награда. Красного восхода яркий я финал. Опустилась голова, сутулы плечи, в тело словно силой воткнуты ножи. Не слышны вдали мои слова и речи. Стон ты музыкой попробуй заглуши. И рьяно, и с удовольствием, быть может, засучив по локте рукава, в тиши медленно снимает нежную всю кожу, молча, до костей соплавленной души. Лишь обугленный костер, как чувство наше, утром тлеет. Было, может, все не зря. В лицу растер я сильно пальцем сажу. Но сердце исцеляло мне заря.